Итак, хотелось бы детально разобрать этот момент с удалением э, Ракитского в «Арсенал-Шахтер», э, потому что пришлось прочитать мнение старшего тренера э, мистера Луческого, что арбитр ошибся, предъявив красную карточку э, игроку команды «Шахтер» Ракитскому. Абсолютно э, поддерживаю решение арбитра. Почему? Значит, чем руководствовался арбитр, э, удалив игрока? Это такие критерии при удалении игрока должны быть. Первое. Было ли нарушение на игроке, в частности, КПК? Очевидное было, это задержка была явная. Второй критерий – расстояние игрока, владеющего мячом, до линии ворот. Оно было коротким. коротким. Третий критерий – направление, очень важное, очень важное, это направление мяча и игрока. Оно было как раз, мы видим, в сторону ворот. Не от ворот, не в сторону, а именно в сторону ворот. Поэтому э, э, игрок имел явную возможность выйти 1-1, забить в мяч. И э, последний критерий – это расположение игроков. Мог ли кто-либо из защитников «Шахтера» перехватить эту передачу, помешать игроку выйти 1-1? Никто не мог. Поэтому вот мы видим все эти критерии, по которым судья абсолютно верно предъявил игроку красную карточку. Но хотя он мог поступить иначе, как мы видим в этом, в этом эпизоде, это игра двухлетней давности, судил ее Ароновский, когда точно такой же момент похожий очень, как с Ракидским, но, к сожалению, арбитр поступал, поступил, выбрал самый легкий путь, закрыть на это глаза и вообще не отреагировать на этот момент никак.